Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Галина Забела. Настоящее чудо. Новогодняя сказка. Ты уже в кроватке? Тогда ляг поудобней и слушай. В далекой-далекой деревушке посреди леса жила-была крошка-кошка. И как у всех детей была у нее мечта, да не простая, а самая красивая. Цвела она алой розой в душе кошки. Хотелось ей стать одной из 5 помощников старичка-добрячка, который в новогоднюю ночь дарит детям подарки. Время шло, кошка росла, а мечта так и оставалась мечтой. И была на то одна причина. Дело в том, что помощниками Деда Мороза могли стать только коты из самых благородных, самых знатных семей, которые прошли трудное испытание. Они помогали Дедушке Морозу до самого последнего дня. И тем не менее, зная это, кошка дважды приходила на состязания среди котов и просила разрешить ей принять участие, однако всегда получала отказ. И вот кошка выросла, у нее появились свои детки и много домашних забот. Однако по ночам, сделав всю работу, она выходила в сад и долго смотрела на луну, мечтая оказаться там, высоко в небе, с волшебными мешками за спиной. Но приходило утро, и кошка возвращалась к своим домашним делам: стирке, уборке, доглажке, до приготовлению гречневой кашки. Годы шли, кошка старела, детки росли. Но все так же по вечерам она садилась в свое кресло-качалку и терпеливо ждала, пока котята залезут ей на плечи и коленки. А затем открывала книжку и мурлыкала им колыбельную. А когда все засыпали, она выходила в сад и глядела на желтоокую луну высоко в небе, все так же представляя, как станет она одной из 5 помощников Деда Мороза и будет летать на прекрасных белых крыльях и будет приносить в дома детишек настоящее чудо. Однажды вечером, в канун Нового года, когда кошка-мать учила старших котят стирать да убирать, прибежал к ней из лесу ее младший сынок и сказал: «Мама, мама, один из 5 помощников Деда Мороза оставил его, и теперь будет конкурс. Идем скорей!» Как услышала она эту новость, так радость охватила ее сердце, а затем пришла грусть. Ведь неважно, сколько сменится котов-помощников у Деда Мороза, ее все равно не возьмут. Собрала она всех 7 своих детей и отправилась на вершину Снежной горы. Там, на ледяном троне, сидел Дед Мороз, а возле него стояли 4 котов-помощников, и звали их Добрый, Быстрый, Умный и Веселый. Каждый из них когда-то победил в соревновании, выдержав сложное испытание, и у каждого из них за спиной сверкали прекрасные волшебные крылья, что получили они от Деда Мороза. У Доброго были рыжие, у Быстрого – золотые, Умный обладал изумрудными, а Веселый – янтарными. Теперь молодые коты из лучших семей ждали, когда же им дадут испытания.
Ждали они так долго, пока всю вершину горы не заполнили лесные жители, которые хотели повидать Деда Мороза и его помощников. И вот, наконец, встал Дед Мороз, достал письмо из-за пазухи и сказал: «Много лет я проводил этот конкурс и брал себе в помощники котов из лучших семей. Но сегодня я хочу сперва выяснить одну вещь. Последние 7 лет я начал получать вот эти письма». И он показал клочки бумаги, бублики. «Их присылают мне каждый год 7 котят из избушки на краю леса. И каждый Новый год они просят меня ничего им не дарить. Хоть и вели они себя лучше некуда. Где же эти котята? Отзовитесь!» Как удивилась кошка-мать, когда все 7 ее детей вышли вперед и встали перед Дедом Морозом. Дед Мороз посмотрел на них с любопытством и спросил: «Скажите мне, котята, почему же вы отказываетесь от подарков, которые заслужили? Неужели у вас нет ни одного желания?» И ответили ему котята: «У нас есть одно желание на 7. Нам не надо ни игрушек, ни погремушек. Только пусть наша мама примет участие в вашем состязании». Удивился старик такой просьбе, нахмурился и позвал кошку-мать. «Правда ли ты хочешь участвовать в моем состязании?» — спросил Дед Мороз. Поклонилась ему кошка и ответила: «Это моя мечта с самого детства». Повел бровью старик и подошел ближе. «Много лет 5 самых смелых, ловких и умелых котов помогают мне за одну ночь разнести подарки всем хорошим детям. Каждый раз им приходится пробираться во множество домов, чтобы положить подарки под елку вот в этих невидимых для людей мешках. Они сшиты из того же материала, что и мои мешки, и связаны с ним, чтобы успеть доставить подарки под каждую елку, каждый дом. Я не только сам приезжаю в каждый дом, но и, выбрав игрушку, прикладываю ее к лоскутку в моем мешке. Игрушка тотчас исчезает и появляется в невидимом для людей волшебном мешочке, который и приносят мои помощники под елку. Если кто-то из котов не успеет положить мешок под елку, то для одного ребенка Новый год будет испорчен, потому что не получит он свой подарок. А теперь приходишь ты, старая кошка, и говоришь, что хочешь быть одной из 5 достойных? Подумала она и ответила: «Я всегда была примерной кошкой, и каждый Новый год ничего для себя не просила, хоть и вела себя хорошо. Мне не нужны были подарки, мне самой хотелось дарить чудеса детям. А теперь и мои котята верят, что я справлюсь. Так позволь мне попробовать». Задумался Дед Мороз, а потом согласился. Но тут вперед вышли заяц, лиса и черепаха. «Мы тоже мечтали всегда быть твоими помощниками. Позволь и нам попробовать». Вздохнул Дед Мороз и ответил: «В этом испытании у вас не будет волшебных крыльев.
вы должны справиться только своими силами. А потому тебе, заяц, и тебе, лиса, я разрешаю участвовать в испытании. А тебе, черепаха, не по силам такое. Отступись сейчас, а то станешь потехой для всего леса». Но черепаха твердо решила участвовать, хотя и не могла очень быстро бегать. «Хорошо», — сказал Дед Мороз. «Кто первым вернется сюда, тот и будет моим 5-м помощником. И поторопитесь, ибо с первым лучом солнца волшебные мешки исчезнут и вернутся в мой дом, а подарки останутся под елками». И вот обняла кошка мать своих детей, наказала старшему присматривать за младшими, пока ее не будет, и, взяв у Деда Мороза 3 волшебных мешочка, пустилась в путь. Как же рада она была участвовать в гонке! И как пело ее сердце, когда она шла через лес 2 часами позже, успев положить 3 мешочка под елки детям, которые жили в городе. Она спешила скорее, скорее, ведь боялась, что один из котов может первым вернуться к Деду Морозу. И вот тут на пути ей повстречался заяц. Он сидел под кустом и трясся от страха. Кошка остановилась и спросила его, в чем дело, а он ей и отвечает: «Последний мешок мне осталось отнести. Да не куда-то там, а в логово страшного волка». Улыбнулась кошка и ответила: «У волка тоже дети есть. Они подарков ждут. Тебе нужно отнести этот мешок для них». Но заяц только сильнее затрясся и покачал головой. Не могу страх победить. Вздохнула кошка, взяла его мешок и сказала: «Хорошо, я отнесу». Как же сильно ей хотелось первой прийти к Деду Морозу, но из-за трусишки зайца волчата могли остаться без подарков, и их Новый год был бы испорчен. Залезла кошка в логово волка, положила мешок под ветку ели, чтобы была наряжена ярко и красочно, и уже собиралась уходить, как вдруг она увидела над собой тень. Кошка сжалась от страха, обернулась, а над ней стоит огромный серый волк. Бросился он на кошку и хотел разорвать. Но кошка-мать еще и не так быстро бегать умела. Ведь когда ее котята были маленькими, разбегались они в разные стороны, и приходилось ей их догонять. Теперь этот навык сослужил ей добрую службу. Убежала кошка от волка и направилась к Деду Морозу. Когда уже половина пути была пройдена, она встретила лису. Хитрая лиса сидела под деревом и жалобно причитала. «Что случилось?» – спросила кошка. «Да вот, устала я смертельно и не могу на ту высокую гору забраться, где живет лесничий со своей семьей». Пожалела кошка детей лесничего, взяла у лисы мешок и пустилась в путь. Долго карабкалась она на гору, все когти поломала, но добралась до домика лесничего, запрыгнула в окошко и положила мешочек под красивую елку. Пока спустилась назад, небо начало светлеть. Еще пара часов, и встанет солнышко. Бросилась кошка бежать из последних сил к Деду Морозу. И у самой опушки леса встретила черепаху. «Что ты здесь делаешь?» – спросила кошка. «И почему ты плачешь?» – утерла лапой слезы черепаха.
и ответила: «Выполнила я все 3 задания, но солнце скоро встанет, и не успеть мне к положенному сроку, не поспеть мне к сроку, и будут все надо мной смеяться, потому что я такая медленная. Мне никакой победы уже и не надо, только бы позора избежать». Вздохнула кошка, посадила себе на спину черепаху и стала подниматься на гору, где ждал Дед Мороз. Трудно ей было идти. За много лет она привыкла носить на своих плечах 7 котят, и поэтому она смогла добраться почти до самого верха. Но там ее ожидал огромный черный коршун. Взмахнул он крыльями и преградил кошке с черепахой дорогу. «Ты можешь дальше ползти и сама», — сказал он черепахе. «Здесь недалеко, а ты постой». Когда черепаха скрылась из виду, он продолжил: «Я тоже всегда мечтал помогать Деду Морозу, и у меня есть свои крылья, но вместо нас, птиц, кот берет в помощники одних котов и дает им крылья. А теперь выбирай, или ты сейчас же мне уступишь свое место и отправишься домой, или я съем всех твоих детей». Испугалась кошка, закрыла лапами ротик и бросилась бежать к своим детям. Солнце еще не взошло, когда она открыла дверь в свою избушку и увидела, что дети ее еще не спят, а ждут. «Мяу! Почему ты вернулась без крыльев?» – удивились котята. Кошка печально посмотрела на детей и ответила: «Потому что я больше не хочу помогать Деду Морозу». «Ну ты же хотела творить настоящее чудо!» – снова удивились дети. «Вы мое самое главное чудо», — улыбнулась кошка и обняла своих котят. Она разожгла камин, приготовила завтрак, накормила всех своих 7 котят и села в свое кресло-качалку. Поморщилась, когда маленькие шалунишки царапнули ее, прыгая ей на шею и плечи. Открыла книжку и начала мурлыкать свою длинную колыбельную. А тем временем высокий старик стоял на улице и смотрел через окно на любящую кошку-мать. И когда она уложила детей в кровать, постучал в ее дверь. Удивилась хозяйка раннему гостю, а как узнала, кто это, обомлела. Но стоило высокому старцу улыбнуться, ее испуг прошел. Засуетилась кошка, придвинула кресло поближе к очагу и пригласила старика погреться. Рассмеялся Дед Мороз и ответил, что холод ему не страшен. «Пришел я сказать тебе, что знаю, как ты помогла зайцу-трусишке и плутовке лисе. Ты проявила храбрость и стойкость, но лишь за эти качества я не возьму тебя 5-й хвостатой. Своим бегунам я даю только те испытания, которые им по плечу. Заяц с лисой могли справиться и сами, но ты взвалила на себя их ношу, которая тебе не была предназначена. Поэтому, хоть ты и справилась, эти победы я тебе засчитать не могу, так как испытания были не тебе уготованы». Тут старец достал золотые весы. На одной чаше весов лежали белые, сверкающие, как снег в лунном свете, крылья, а на другой 3 волшебных мешочка, которые кошка положила под елки, выполнив свои задания.
но чаша с крыльями пока сильно перевешивала. А Дед Мороз улыбнулся и продолжил. «Я знаю старую черепаху с ее рождения и рад, что ты помогла ей вернуться на гору. Без твоей помощи она не поспела бы к рассвету, поэтому этот твой добрый поступок я тоже добавлю на весы». И старец положил еще один мешочек. Чаши качнулись, но все же не поравнялись. «Про Коршуна я тоже знаю. Ты проявила лучшие качества, выбрав семью и пожертвовав ради нее своей мечтой. И это показывает, что для тебя важнее всего на свете. А для меня нет большей радости, чем видеть тех, кто так любит своих родных». И Дед Мороз поднял свой собственный огромный мешок и положил его на весы. Кошка-мать с замиранием сердца глядела на белые крылья, которые тотчас вспорхнули с чаши, сияющие и прекрасные, и устремились они тотчас к ее белой спинке. С тех пор каждую новогоднюю ночь кошка-мать надевает свои белые крылья и помогает Деду Морозу дарить детям настоящее чудо. Читала Елизавета Романова. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.